Органы должны не заниматься защитой власти как таковой, а должны э, служить защитой для общества, но при этом э, сдерживать признаки экстремизма, если таковые имеются. Я сегодня провел встречу с активом ленинских э, активистов. Э, тех, кто были проинформированы публично через Facebook об этой встрече. Я э, сейчас рядом активистов буду в областном управлении милиции, где мы посмотрим видеозаписи, которые были сделаны во время событий 6 декабря. Для того, чтобы объективно оценить меру участия в этих акциях а, граждан, сотрудников милиции, а также а, работников охранных фирм или граждан, которые так сказать, вступали в столкновения с другими Значит, Следствие должно проводиться полно, всесторонне, неоднобоко и дать ответы на вопросы, кто виноват в том, что произошла такая ситуация и кто непосредственно должен отвечать за нанесение тех или иных телесное повреждение или материального вреда. При этом я считаю, что роль милиции должна быть здесь не карательной, а роль милиции должна быть законной. То есть недопустимо, чтобы в будущем а кто-то э, не допускал людей на сессии городского совета или областного совета, если есть такое разрешение. Но в то же время недопустимо устраивать массовые беспорядки и бить работников милиции. Прошу вопросы. Вы тут как народный депутат или... Я здесь как народный депутат. Вы а, говорили, что по поводу событий 6 декабря будет создана рабочая группа, и, есть, как бы, которая будет. Вот как раз сегодня по итогам нашего общения в милиции я хочу создать рабочую группу, куда бы вошли представители общественности, работники милиции, которые бы вместе посмотрели. Сегодня мы эту комментарию а, разработчиком записи достаточно огромное количество. Да. Посмотрели все записи, вот на этой видеозаписи милиционер да. бьет человека с явным превышением полномочий, с явной жестокостью не имеет для этого достаточных оснований. На, на, видеозаписи, на, видеозаписи, на видеозаписи, какой видеозаписи, видеозаписи, какой-то гражданин безопознавательный опознавательных знаков бьет а, Давайте мы его познаем, причем административную На третьей записи бьют сотрудника милиции. Давайте определим, кто его бьет дубинкой по голове, почему он получает интересное повреждение. Пожалуйста. Как будет проводиться отбор на эту рабочую группу? Сегодня мы встречаемся с руководством милиции, с рядом людей, которые в том числе являются участниками этих событий, в том числе являются э, и обвиняемыми, и адвокатами э, обвиняемых. Журналисты, которые это все видели собственными глазами, снимали это все, будут привлечены или у вас только одна сторона будет? Смотрите, мы, э, я предлагаю, чтобы участвовали там те люди, которые... Э, Скажем так, смотрите, всегда, когда начинается набор куда-то, всех попасть не смогут. Если мы сделаем рабочую группу 354 человека, работы не будет. Будет 7-8 человек со стороны общественности, которые э, идут, предстоит Я понимаю. И мы, здесь... Пожалуйста, я согласовываю вопрос Таисии Гайде. В, в моем видении есть координатор э, данного вопроса. Согласуйтесь, не вопрос вашего участия. Мы с вами пытаемся согласовать. Я еще раз роль определять буду не я. Определять будут, пожалуйста, представители вот Таисия Гайда. Согласуйте Она участвовала с одной из сторон, получается, в конфликте. Она, она как А другая сторона, это милиция. А журналисты. Ваше, она а журналисты, они не были ни на первой, ни на второй я Смотрите, Я вам ответил на вопрос. Я не могу четыре раза повторить. Пожалуйста, перейдите к вот этим вот, человеком, если он очень нужен, очень важны и так далее. Или же опять можете перескориться все друг с другом и так далее, и дела не будет вообще никакого. Пожалуйста. Как можно у Олеси только Прошу. Следующий вопрос. Есть еще вопросы? Так, Пожалуйста. Е, на жаль, ситуація зводиться до того, що завтра відбудеться пікетування СІЗО, про ви вже чую. Причиною тому є те, що доби вистачено Міністерство внутрішніх справ, аби подати грошу Хорта та Шостака. Але вже два місяці Міністерство внутрішніх справ не може знайти жодного винного міліціонера, жодного винного чиновника, жодного журналіста, який писав, що тут сепаратист і роздував цю інформацію. Журналісти дійсно є третьою стороною, які працювали на бік на боці Олійника. Не всі безумовно, але одиниці з них так само в Вінниці є багато резонансних справ, справ з приводу розкладань бюджетних коштів, які вже тягнуться більше півроку. Це є такі, як вже чули Тетяна Антонець та Віктор Ласюк. Це резонансні справи з приводу розкладань землі на території комунальних закладів. Чомусь вже більше ніж півроку міліція не може з'ясувати, хто є там винний. Виходить так, що кошти пропали, а винного нема. Тому це, скоріше все, питання риторичне. Розумію, що відповіді не, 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 не дасте, але я хотів би просити вас, аби була створена дійсно робоча група з депутатів Верховної Ради, які будуть розслідувати цю ситуацію. Він ці комплексу я хочу сказати, що не старунні проведення про такого роду віщам разного роду спеціальних комісій Верховної Ради. Я не ще що ніякої спеціальної комісії Верховної Ради б закінчилася так, щоб її результати, так, були ефективні нормальні. должно работать правильно правоохранительная система. Судов. Если бы у нас суд бы работал так, как должен, то каждый гражданин, недовольный ходом расследования уголовного дела или закрытием данного уголовного дела, мог бы обратиться в суд, и суд бы постанавливал, обязывать следователя до уголовного дела расследовать так, как следует. Поэтому я сегодня занимаюсь вопросом событий 6 декабря. Нельзя объять необъятное, во а время классе. Я хочу разобраться в вопросе, что было 6 декабря, почему идет следствие в одну сторону или в другую следствие. Если я буду заниматься всем, то я в итоге все не успею. Что работают люди завтра под СИЗО? Люди под СИЗО имеют полное право выражать свою гражданскую позицию в поддержку того или иного обстоятельства. речь решение Скажите, пожалуйста, кто по закону имеет право принять решение о содержании э, чека в СИЗО? Суд, кто, кто может снять это решение? Народный депутат может своим решением вообще посудить. Нет. Может, и а если и конкретно решает именно с судьями вопросы эти, скажите, Ваша пожалуйста, это что это? Я совершенно логично хочу сейчас посмотреть видеозапись с участием господина Павленко, если не изменяет память, да? Павленко, да. И я хочу попросить тебе показать на каких видеозаписях, что он сделал. А, после а стосовно інших людей, міліціонерів, приспори, баллончиков, по стоял, а вы знаете, что в милиционерах тоже вызовы Ну то что, они тоді не выйдут совсем? Нет, не я вам не на следующем. Я сторонник смотреть со всех сторон ситуацию. Она была неоднозначной, не одну того. Понимаете, в тоже бить нельзя, или можно. Конечно не можно, не да. можно. Да. но покарание нужно нести лохаковым. Правильно, и, а я не с этого не говорил, начал, если вы внимательно меня слушали. слушали. Я думаю, что а, было объективно да. расследовано данное дело. Щоб приміщення великої копісності як громадяни більше міліціонерів, так і міліціонери, прирушавши свої полномочия, так і громадяни більше других гражданів. Бо що повторять український, пане Антоне, то тоді згідно логіки, то тоді згідно логіки, значить керівник Вінницької міліції повинен бути хоча б тимчасово відсторонений від виконання своїх службових обов'язків. Чого на жаль не треба? Я зараз час та відеозапис. обсуждения. А ведь термины рабочая группа Сегодня уточним, я знаю, что в гигабайтах, 20 гигабайтов накоплено в милиции разного рода видеозаписи. Часа еще не считали. Я думаю, потребуется неделя две для того, чтобы просмотреть все это, но чтобы это было не однобоко, чтобы люди могли посмотреть, свое мнение, кто там, почему там, почему этот человек найден и идентифицирован, а этот человек не найден и идентифицирован, хотя его лицо открыто. Да, пожалуйста. Чи будет названа людина, которая дала команду Міліції не пускати людей на сесію. Чи буде назна людина, яка стала причиною отих, тобто спровокувала такі наслідки? Я думаю, що по ітогу, звісно, можна розібратися, хто не дав статут. Я хочу, уточнити, в тому числі постачавши з голову обласного се. Скажіть, про результати сьогоднішньої зустрічі де можна буде почути відповідь? Можна визнати? Ну, сейчас, я думаю, заснімаю вас, правда? Звідкомася, інформація, я шостого грудня повинна була виступати на сесії. І мене не пропускали. І коли я хотіла, щоб мене пропустили і просила на щоб мене пропустили, вони трималися попід руки, ось так розвертається, ненароком так набувають. І мене штурхнув так груди. А я, я очень вас уважаю, я здесь отвечаю на вопросы на пресс-конференции. Если я начну, если мы будем рассказывать ему историю, это не будет. Да не эмоции, на эмоциях утверждается истина. Так, пожалуйста, прошу вопросы от представителей есть масса информации. А можно мне по 6 грудня? Можно по киборгам спросить, да, которые в То есть среди киборгов, которые в есть жители Ленинской области. Три жителя Ленинской области. Хотелось бы узнать, на какой стадии переговоры, если они ведутся, да? Вот. И второй вопрос, то есть спасательная операции, если так буду сказать, по людям, которые по мне оказались в порту, об этом вообще не Значит, у меня информация о том, сколько людей она отдавала. Я, если не вводить эту информацию, я начинаю. Касательно мирных выборов, которые попали в 2015 году в тумане, без GPS-навигации, без карт, в плен переговоры таким видом. Занимается ли служба безопасности Украины? Ведется переговоры на тему обмена, на тех или иных террористов. Непосредственно в результате обмена я не пишу. Знаю, что часть уже ребят, когда э, регулярная армия отдавала бронетехнику без боя, то было не так много желающих Провести партизанскую войну, сопротивляться и бороться. Поэтому у нас в том числе есть люди, такие как э, например, командир Бурбовши, батальона Назов Андрей Белецький, который отсидел два с половиной года в тюрьме. Пришел, стал защищать людей. Есть ребята Васильковские террористы, которые уже вышли из тюрьмы, пошли защищать людей. Есть люди, такие как Семен Семенченко, которые считали своим долгом воевать. Есть люди, которые считают, что они поступали неправильно. Это разные точки зрения. Еще один вопрос по вчерашнему инциденту, когда э, избили бывшие беркуты под Харьковым э, Костю Не Ревского. избили. Ну, ну я вышел. Настя Станко говорит, что Значит, вы задайте вопрос Насте если медицинское свидетельство не избили, а заломали руки. Был конфликт, связанный с тем, что осматривали э, товарищи, стоящие на блок-посту, которые за несколько дней перед этим вмокнули лицом в грязь, о том, что они плохо осматривают машину, они потребовали осмотреть полностью машину, открыть багаж. Произошла словесная перепалка, с выяснением отношений. Сотрудники милиции, в, по их мнению, не заявили, что они увидели, что человек лезет в карман и подумали, что он лезет за пистолетом или за гранатой. Заломили ему руки, баров не было никаких. можете посмотреть, лицо у человека совершенно, так сказать, нельзя. Значит, хочу сказать следующее. Работники милиции, несмотря на то, что могут плевать лицо или оскорблять, они не, не должны бить людей, если эти люди не создают, сами не бьют работников милиции. В данном случае э, это дело рассматривается прокуратурой. Если будет найдены состав преступления, то эти сотрудники милиции будут наказаны. Но я хочу сказать следующее, что если каждый водитель будет э, словесно выяснять отношения, не открывать багажник машины, выезжая из зоны то, то у нас будет очень много взрывчатки, патронов другого оружия гулять по Украине. И э, сотрудники милиции, пусть такие случаи, они демотивированы на то, чтобы их на то, чтобы нормально выполнять себя. Потому что получается так. С одной стороны, молодой человек загружает э, автоматов и ездит по Харькову, и милиция плохая, и не досматривает. С другой стороны, начинают досматривать, и опять плохие, почему вы досматриваете именно мою машину, я хороший. И так далее. Хочу сказать следующее. Нужно сейчас обществу с милицией не заниматься столкновением вами, а проверяться и понимать, что милиция выполняет много важных обязанностей по охране людей. В том числе не только милиция состоит из нехотяя коррупционеров. и ведутся действия или реагируются, если милиция поступает как-то не там. Раньше такого не было. Просим 6 января не преследовать и требуем. Не преследовать.